Здравствуйте, с вами снова я, Анна Шаламова. И я продолжаю рассказывать про метафизические искусства. Следующее метафизическое китайское искусство – это фэншуй. Про фэншуй знают все, но не все знают, что настоящий фэншуй – это не жабы с деньгами во рту и не целующиеся бегемотики, а это коррекция и поддержка энергий, которые имеются в вашем жилье. То есть хорошие энергии при фэншуй в жилье мы поддерживаем, плохие корректируем и стремимся подавить. То есть фэншуй позволяет гармонизировать пространство индивидуально под каждого человека, а делается это на основе карты Бадзи. Поэтому мы ждем вас на наших консультациях. Удачи!